От, повернулися до студії, дуже якось несподівано, і тут от е, я навіть поясню, чого несподівано, тому yeah. що я не знаю, що <рес> <рес> дивлюся. Ні, я розумію, що це маски, в яких в середньовіччя намагалися намагалися один ну захиститися від а, чуми. А, і дівчата, які актрисами. Запорізького муніципального театру лабораторії Вім Ольга Доніки Анна Сіньока прийшли в нас у портал. І я тепер Вітя, думаю, чи не чумні ми з тобою. А. Інакше чого б вони у масках були. Наші вам вітання. Здравствуйте. Давайте одразу про маски. Чим викликаний оцей от антураж на обличчі? Ну, вообще-то, это реквизит, с которым мы работаем в спектакле «Первое время чумы». Наша свеженькая премьера, которая вышла вот-вот совсем недавно. В общем-то, это часть костюмов наших. И как вам в них выступаете? Жарко. Сами рубили, папье маше, вечерами, ночами. У нас есть человек, который этим занимается. Вот он изготовил для нас эти замечательные маски. Ну, тяжело было приспособиться, на самом деле, довольно Невдобна штука дівчат. От я помітила, що в принципі театр від дуже особливий чин. Починається сезон, і от цілий сезон жодної прем'єри, жодної вистави. Закінчується сезон. Ні, ну найчастіше закінчується сезон і все. І театр ВІД прорвало. Одна вистава, прем'єра, інша вистава прем'єра. Что происходит? Это специально, чтобы да, за вами сумывали потом все літо? Нет, нет, я тебе честно скажу, Наташа, происходит так потому, что мы все-таки бюджетные организации, есть определенные планы, и мы оттягиваем до последнего. Как можем мы лабораторно работаем, размышляем, а потом нам говорят, если вы не сдадите, то вам... И, соответственно, мы сдаем все премьеры, и все-все-все на свете, потому что, ну, а что же делать? Почему пир в пить час чумы? за Пушкиным, я так правильно раз... mm -hmm. ну, да, разумеется? Ну, это наш режиссер Виталий Иванович Нинсенко, как он нам объяснил, эта идея у него созрела еще много лет назад. Это такая у него идея фикс была. И вот он... якби как бы, коли ще працював в Тюзі, він хотів це поставити, ну, у нього не спраслось. І от він прийшов к нам, подивил на нас, замічатильник таких. І подумав, да. Началось з того, що він прийшов і говорить: "У мене є така мечта, я хочу поставити первіряючиму". Ну, в общем, маленька трагедія. Ми подумали: "Ну, нормальна мечта, і погодились". Ага. Да. А Денисенко не забув. Ви думали, що його там попустить, да, але він не забув. Він угу. таки змусив вас це зробити. Да. В чому особливість перу під час, що ми у виконанні театру Лабораторії В порівняно з саму с самым твором Пушкина, с маленькой трагедией и с тем, что уже, возможно, ставили в других театрах. Но особенность в том, что там э, необычно скомпилирован текст. Это, собственно, идея была Виталия Ивановича в том, что он перемешал все маленькие трагедии между собой. То есть они не идут последовательно одна за другой. Од, один эпизод одной трагедии уплывает из другой. То есть Дон Гуан перемешан, например, с Моцартом и Сальери очень плотно. А, точно так же с Купой Рыцарь и Первое время чумы. Они вот так вот все это перемешаны. То есть выплывают разные такие эпизоды, возникают некоторые такие иные смыслы, которые мы, собственно говоря, и не думали, что существуют. Но однако они есть. киношный немножко вариант. Похоже на перетек какие-то фантазии на Кого будете, а, які роли будете грати у виставі? Ну, да, мы, мы вообще играем много там ролей, мы играем и всех в общем-то пирующих во время пира, и то есть люди играют и Дон Гуана, и в то же время играют например герцога а в «Скупом рыцаре. я играю Донну Анну, и то же самое вот в, в пире, ну то есть у нас, у нас роли, они перетекают, Почему они перетекают моментально, только то есть здесь ты вот здесь стоишь на сцене, ты сейчас в пире во время чмы, потом сменяется моментально декорация, буквально в течение трех секунд, и ты уже совершенно в другом образе, ты в другом формате выходишь и работаешь в другую новеллу. Важко було в такому форматі працювати. Коли ти, ти, ти з одного образу маєш перенестися в інший образ, і це ж пов'язано не лише там, з якимись костюмами, зі зміною костюмів, а з, зі зміною настрою, зі зміною там, якого, ну, самого персонажа, зі зміною відчуття себе на сцені. ну, сложно, но интересно. По крайней мере, это новый опыт, это что-то нам такое дало, то, чего мы не делали до этого. Поэтому, в принципе, все возможно. Главное начать и делать. долго працювала в загальном выставе? Сама бутылью Задумка, она была у нас более полугода назад еще. Долго у нас был застольный период, мы долго вчитывались, долго разбирали текст, долго у нас были какие-то идеи, как это все поставить, как это все воплотить в жизнь. И буквально, на самом деле, сам процесс а творчество, вот именно постановки, это где-то ну, месяца полтора, да, у нас. Да, было. не более полтора месяцев потому что долго все, все разбиралось. Последние две недели очень активно мы делали да. прогоны какие-то, что-то пытались склеить вместе, потому что мы репетировали все по частям, и как бы общей картины не было. Мы до последнего не знали, а когда я выхожу, слушайте, а потом что за этим эпизодом, что там, и мы вот так вот ходили-бродили, потом все собралось быстренько за одну неделю, ну вот именно техничных прогонов, и вот вышло в итоге. Особливість а, ваших вашого пушкіна на сцені є якась. Він так само він залишається віршованим. Віта ви, да, ви вивчили да, Вилучили, все це? Вивчили. Да. Даже не переписували. Ну, выучили, да, все остается то же самое. Единственное, что временные рамки, то есть все очень размыто, очень много эклектики разные. То есть Дунгуан у нас выходит, например, в Берцах, но при этом мы выходим все вот в таких вот воротниках огромных. Ну, то есть все все перемешано, все вот так вот перекручено. Это вся компиляция от текста и связанная с временными разными рамками, которые тоже смываются. То есть в финале у нас звучит песня на санскрите, учитывая, что все, что происходит, это как бы ну, маленький как себе и есть. Ну, то есть все вот так намешано там. песня ну, на санскрите, это, как мы выяснили, это молитва Деве Марии просто mm -hmm. Да. Что-то вроде Авы Мария, но только не совсем. Как отбылась премьера, Она вже отбылась Да. да. Ну, нормально прошло. полный зал у нас были, все было хорошо, мы даже успели спектакль показать на фестивале Сячеславном, что, в общем-то, тоже отметились, там мы сделали разные замечания, комментарии, но это все очень полезно, нужно. Так что спектакль уже путешествует в фестивальную жизнь. Угу. Не встигли выйти с премьеры, я уже одразу и на фестивале. Это точно. Кількість людей, яка Зазвучай театр, лаборатория ВИН не любит масштабных, или не делает масштабных. Нет, теперь мы разошлись. У нас вся трупа задействована. Молодая трупа театра, ну, в принципе, у нас уже и нет возрастной. Все разбежались строить карьеру дальше. Ну, довольно сложно было собраться, потому что... Бывает такое, что у людей какие-то другие планы возникают. Например, у нас есть полуставочники, которые не могут посещать репетицию на 8-часовой рабочий день. И нам приходилось подстраиваться как-то. И это тоже вызывало опасения, потому что мы боялись, что все это не сложится в итоге, потому что мы постоянно репетировали с воображаемыми людьми. Да, и были такие случаи, когда Виталий читал текст за женских персонажей, за мужских и так, и так. и выходили, работали. Ну, всякое было. Только что не и так много персонажей Чоловічі, ну жіночі зіграв, яка ну, режисер настав, ну режисер, ну, актор. ну, це ж солянка така, все купу купу різних емоцій. Як, до речі, вдалося е, уникнути цього враження капусника чи солянки, от дійсно яка відбувається на сцені. Чи взагалі ін... взагалі вдалося, так? Ну, зрители, наверное, решают. Ну да, и мы как бы внутри процесса всего этого не видим. Ну, видишь. за сценой тоже очень происходят смешные вещи, когда ты, например, там работаешь какой-то эпизод довольно большой, а за сценой сидят <с <с вот товарищи вот в таких масках, и сидят, что-то себе там думают, разговаривают, или наоборот, тебя еще дразнят. Ну, то есть все это происходит за сценой, такая жизнь маленькая, кто-то судорожно. Да, Оля, я думаю, там кулис. сложно, у нее есть серьезный момент, когда она играет Дону Анну, и там за кулисами происходит довольно интересный момент, когда один из персонажей переодевается в каменного гостя. Я не знаю, как она играет, потому что я сижу с другой стороны кулисы, я наблюдаю, как человек переодевается, это очень смешно. Ну, я разумею, что там костюм был сейчас, да? там большой костюм, он громоздится, закрывает, как-то там прожектор, ну показывай, отойди, отойди. как-то там что-то ему давит, как-то он заплетается там постоянно что-то. Ну, они Серьезно, с Пашей. Они работают. Дон Гуан и Дон Анна, они сосредоточены на работе. Мы работаем, так что нас все нормально. Да, есть у нас еще момент очень интересный, когда статуи, это у нас живые люди, памятники, которые тоже в сцене кладбища Дон Анны и Дон Гуаны. Люди, живые актеры, которые стоят по 15 минут, по 20, не шевеляясь. Бывает довольно тяжело. Я играю одну из этих статуй. Ты так запокоишься, софиты светят, очень жарко. Но стоишь, не шевелишься. А какие, кстати, сцены най найважче давались? Ну, на самом деле, много было разных сцен, и трудно вот это вот был переход от такой драматичности глубокой к, к какому-то такому легкому танцу или какому-то там вот развлечению, смеху о том, что вот сейчас человек играет Моцарта, и в тот же момент он должен такой какой-то серьезный драматический сок играть, а потом он переодевается в слугу Дон Гуана и начинает веселиться, хохотать и там как-то шутить. И поэтому все так это вот смешивалось, это было сложно. В том смысле, что здесь серьезность, а здесь такое веселье какое-то. Ну... первый, спектакль, че-то другой было ваще? Ну, правила второго спектакля в этот раз но, она она подействовала, да? но не так сильно, как обычно. Ну, потому что еще, мне кажется, мы репетировали целую неделю, и у нас неделю шли прогоны, и мы уже забыли, какой спектакль, когда, сколько их было. <laughs> ну, уже... ну, да, mm -hmm. потому что у нас такой марафон был недельный с показами. Если сравнивать, или просто ну, какой-то ярлычок повесить, «Пир во время чумы», «Пир под час чумы» – это теперь один из улюбленных спектаклей у Труппы театровой. Ну, если учесть, что у нас всего четыре рабочих. Ну, все, удачи. Это хороший спектакль. И мы рады, что он у нас есть, потому что это очередной выход на сцену, это работа, это классно. Тем более мы там все вместе, это редкие моменты, когда все могут собраться перед спектаклем, как-то объединиться, настроиться на одну волну. Найближче выставы, когда вид будут? 31 мая и 1 июня в 17.00 в Театре Ви, пир во время чумы. Приходите, мы очень рады будем всех видеть. И больше не будет. Пока мы не знаем точно еще репертуарного плана, потому что, опять же, как ты говорила, выходят премьеры, к концу сезона их выпихивают <laughs> просто ногами. Поэтому, может быть, будет премьера, может не будет, мы пока ничего не можем загадывать, но вот в 31 и 1 спектакли будут это точно. И мы обовязково пройдем. Дякуем вам шай. за то, что вы пришли до нас э, с хорошим настроем, З масками за маски особливо дякую. <laughs> я помірюю поки, да? да От, пожалуйста. <laughs> можна. А <Да>. ці <Оціни>, удобство. <laughs> я ну мало того, що вона тисне, я відчуваю себе слоником, чесно кажучи. Да, можна натикатися друг на кулісами. Тобі пасує, тобі пасує, так і ходить. <laughs> Так, значить, а, а, і найголовніше, що воно дуже ще її заважає розмовляти, бо я відчуваю свій голос вже зовсім не таким а, коли носик мелодійним. А носик віде. вже чухається одразу. Значить, ні, ні, тільки сказали, що ніс може зачухатися. Так, чекай, вона вже все чухається. Нам потрібно ще оголосити наступну рубрику. Вона має назву Музичний флешбек. І сьогодні у цій рубриці дізнаватимемося більше про гурт Бумбокс.